Я рад присутствовать уже на, по-моему, шестой школе помощника народного депутата. На мой взгляд, это очень позитивная инициатива, которая дает возможность молодым людям начать старт своей политической деятельности в том числе. Потому что многие люди мечтают стать политиками, но прекрасно понимают, что для начала им необходимо получить опыт. Здесь у них есть возможность познакомиться с интересными спикерами, получить практический опыт, совета и рекомендации, получить контакты и все-таки стартовать в бурном политику Украины, с, на мой взгляд, с очень хорошей площадкой. На мой взгляд... Человек один никогда не выигрывает. Он может выиграть только в наличии какой-то команды. И победа того же там существующего президента Украины, конечно, это момент какой-то определенной случайности и доли случайности в том числе. Но я знаю его команду, которая с ним работает на протяжении там более там 20 лет, начиная с конца 80-х, начала 90-х. Все эти люди остались возле него, они постоянно его поддерживают. Относительно помощника я не считаю, что он может быть один. Это скорее всего группа помощников. Еще раз говорю, команда. Я считаю, что цель всегда оправдывает средства. Если у человека есть цель, и вы затронули дом, фильм «Карточный домик», вы прекрасно видели, что дорога к большой власти всегда устелена кровью, устелена какими-то предательствами. Возможно, в реальной жизни это происходит не так ярко и конкретно, но иногда эти предательства чуть меньше, людей не убивают, а просто наносят какие-то физические увечья. Но если мы говорим про людей, которые ставят перед собой цель достичь чего-то в политикуме, то я считаю, что любые средства для этого хороши. Вопрос только в одном — сможет ли человек сохранить себя. Потому что есть люди, которых ты через полгода после назначения ты не узнаешь как человека. Те качества не только моральные, а и человеческие. А, то есть он становится не должность красить человека, точнее не человек красит должность, а должность красить человека. И он меняется, к сожалению, до неузнаваемости. Если человек готов взять набор тех функций, которые у него есть, или тех особенностей, как а, Зачастую. В двух, две третьих случаев человек, который получает себе значок на лацкан, он меняется до неузнаваемости. И люди, которые вчера с ним сидели вместе, пили пиво, а сейчас он уже публичный человек, и какие-то происходят метаморфозы, которые, на мой взгляд, ну, они не красят настоящего политика. Наше, я считаю, что это присуще вообще абсолютно всем. Все прекрасно знают, что есть слава, деньги, то есть там и медные, так называемые трубы, которые а, ломают даже самых твердых и, там, грубо говоря, самых подготовленных ребят. А время просто я хочу, наверное, призываю всех, что значит, что время это самое дорогое, что у нас есть. Это собственные какие-то принципы и время. Если вы их теряете, то ну, мне кажется, вы уже не, не, не тот там Александр или Петр, которые были в самом начале.